Бежим скорее! Герце, что случилось? Я видела его. Кого, Герце? Кого? Пуффара, призрака камина. Мы же слышали эти страшилки в детстве. Помните? Я не думала, что это правда. Да, было дело. Мне даже бабушка про него рассказывала. Что? Бабушка? Тише? Твоя бабушка знает Пуффара? Ну, бабушка его, может, и не знает. Но ей эти страшилки рассказывала ее бабушка. А ей ее бабушка. Да хватит уж! Капец. Да ладно вам. Делать то, что будем. По легенде, все жильцы этого дома очень быстро съезжали. А нам съезжать некуда. Слышишь, Пуффар? Это я к тебе обращаюсь. Убирайся в свой камин еще на 1000 лет, а к нам не лезь. И знай, мы найдем способ от тебя избавиться. Слышишь? Ой. Ой. Или я найду того, кто это сделает. А что, если есть способ заточить его в собственный камин? Запрем его там навечно. Да, неплохая идея. Я слышу, существует дневник герцогини. Там сказано, как это... Что? Нет у меня никакого дневника. Чего вы тут придумали? Нет, дневник герцогини, что здесь раньше жила. Но он утерян. Как мы его найдем? А я знаю где. Где? В музейном архиве, вот где. Только надо пропуск заказать. Ну, и как мы его закажем, скажи, пожалуйста, умник. Ну как? Через учителей. Типа историю увлеклись или доклад писать будем? Точно! Умница!